Будь ласка, панове, психолог зранку це як хороший сніданок. Валерія Ламія Третяченко. Я правильно сказав? Проходьте Валерій, до нас. заходьте до нас. Доброго ранку. Доброго. Ми ж про помсти сьогодні говоримо. До речі, прошу глядачів писати все одно нам, яким способом мстилися ви свого часу. Не соромтеся, головне, щоб ці способи були оригінальні. Ви мстилися коли небудь Ні, звісно. Ну, хотіла. Хотіла. Да. І які вам думки приходили в голову, як помститися? І За що мститися? За зраду, напевно? За правда. що Якщо чесно, э, за що, я, наверное, не пам'ятаю? Наверно, за те, що мені хтось зробив сделал действительно очень больно и неприятно. Это как бы да, классика э, ощущения, когда хочешь отомстить. То есть, действительно, когда тебе в душе очень больно, дискомфортно, когда сжимает душу, сердце, и очень плохо. Ви тебе. на той момент були вже психологом? Я думаю, нет, потому что это было давно. После того, как я стала разбираться, ну, изучать психологию, эзотерику, астропсихологию, вот, я немножко стала смотреть по-другому на эти вещи, на месть, на обиду и на состояние боли, всяческих дискомфортных состояний вообще. Ну, почему у людей возникает желание отомстить? Вот именно как-то так изощренненько. Ну, наверное, потому что. Э Та боль и тот дискомфорт, да, и те вот негативные ощущения, которые нам, к нам приходят и которые нам, может, люди приносят, их, скорее всего, лучше воспринимать либо как уроки, либо как какие-то новый опыт какой-то. Вот. и когда мы осознаем и понимаем для чего нам нужны эти переживания этот человек и эти негативные даже может переживания, даже боль то есть когда мы осознаем и понимаем зачем нам этот урок тогда я думаю что желание обижаться и мстить потихоньку растворяется и уходит Если позволите я бы сейчас хотела сделать рассказать зрителям и сделать такое небольшое упражнение с людьми которые нас смотрят для того чтобы избавиться вот от состояния э, обиды от состояния вот желания мести да позвольте это можно делать в любое время в любом в, любой, в любом месте да и в любой ситуации если вот вам приходят вот мысли обиды ощущения от обид ощущения от желания мести самое простое то что э, может э, дать более ну, больше свободы в этих чувствах и попытаться понаблюдать за этими ощущениями, до да, мести, обиды, вот то, что нас сжимает внутри. Все очень просто. Есть такое поверье, что вода да, и образ воды и течение воды, вот символ воды он всегда э, легко уносит все, что э, нам мешает и весь негатив. Вот. Поэтому для того чтобы вот сейчас утром, для того чтобы э, сейчас немножко очиститься и немножко облегчиться э, тем, кто сейчас это захочет. вот просто попробуйте закрыть глаза на несколько минут и представить поток воды. Большой поток. Это или может быть угодно. водопад, это может быть горная река. Вот очень приятное ощущение при этом свежести, легкости и очень несущийся поток воды. Угу. И теперь попробуйте представить, как э, из вашего сердца все вот эти вот ненужные переживания, которые давят, вызывают чувство обиды, желание мести, они стекают в этот водопад и стремительно уносятся. Легко с шумом воды, растворяясь в этой прозрачной красивой воде. Да, так, і... все, все нормально, йому потрібно, йому потрібно більше ніж А, скажіть, будь ласка, а що іще варто робити? І а ні, мене це не цікавить раний mm -hmm. спосіб, хотіла... тому що ні вже тут, із крана перелились. Я хотіла запитати, що, що це який це знак для людини? На чим потрібно працювати? Тому що образа і помста це по суті там не найкраще відчуття, які mm -hmm. може в собі продукувати людина. Якщо ми будемо говорити об обіді з точки зору енергетики. то это может выглядеть... Ну, если мы посмотрим на энергетическое поле, да, человека представим поле человека, который обижается, то в районе вот сердца, да, вот мы говорим, что у нас есть сердечный центр, так. вот тут вот в середине, который отвечает за открытость, за любовь, за возможность простить, за прощение, э, ну вот за, за душевность, да, за такую. Так. И если человек обижен, глубоко обижен, то его поле будет выглядеть вот в этой части как вогнутая назад, то есть как дыра такая, как яма. Угу. Тобто, ображатися не то, що не потрібно, ображатися вредно. Тож месть, да, дійсно, це як уже следствіє від образи, да, ми образились і потом сразу же хочемо отомстити для того, щоб показати, як нам боляче і не виносимо переживати ці відчуття. У тим стивці, які вже по суті вирішили, що помста моя здійснитися, і як відрізнити, яка небезпека може бути іти від людини, від чоловіка чи від жінки? Той, хто відкрито тобі говорить про помсту, чи той, хто посміхається тобі вче чи... в два четыре три ряда, ну кому сколько дало. а або та людина, ну два варианта, так? Або той, кто посмехается, а той, кто приховывает. Я думаю, что, конечно, если человек наделен информацией, да, знаниями, то он вооружен. Поэтому, если ты наделен информацией о том, что кто-то к тебе испытывает негатив и желание отомстить, то это, я думаю, что лучше. Потому что тогда у, у этих людей, да, конфликтующих, обижающихся, есть возможность у кого-то сделать шаг вперед да. и наладить эти отношения, да, и решить конфликт. Опять же, вдохнуть, выдохнуть, обняться. В Америке в 80-х годах, ну, по-моему, и в 90-х тоже была очень э, популярна практика анонимных обниманий. Анонимных да. обниманий. Люди собирались. Люди собирались в небольшие группы незнакомые абсолютно. Вы ну, я думаю, что нет. Вот. Может быть и хотели, но я думаю, нет. И обнимались. Для чего это необходимо? Это действительно помогает и действительно необходимо. Для чего? Для того, что когда мы обнимаемся, да. Да, мы прикасаемся вот этим вот местом, э, центром любви и центром О. принятия, тогда с нас э, отпадают вот такие, знаете, как шелуха, вот защиты, обиды, чувства мести. И поэтому это такая была вот возможность для людей стать немножечко ближе, тем более, если это большой город когда мегаполис, где вообще одиночество – это ключевое как mm -hmm. бы, ощущение у человека. Поэтому вот такие вот группы были популярны. Потом это общество переросло в общество анонимных любовников, вы знаете, когда люди смс просто назначают друг другу встречу, встречаются в гостинице. Но я сейчас не об Америке. Вот вы говорите, что нужно найти в себе силы, ресурс простить. Ну, стану на защиту людей, которые мстятся. Каким способом? Вот хотя бы оригинальным способом. Да, не, не вот жестоким, а оригинальным. Почему? Человек сделал штуку какую-то, и вот таким образом его сердце освободилось. Вот он сделал комбинацию из одного пальца красивую, да, в форме растения, направленную на окна спальни и любовника. Почему нет? Что он плохого сделал? Ничего плохого? Или он, например, показал, 10... жена вывезла мужика из квартиры все, оставила только платье, вы сильно, это тебе на память. Он, делай с ним что хочешь, она написала. Он показал 10 способов, что можно сделать с высильным платьем твоей супруги. И все, оригинально, спокойно, свое сердце он освободил. Почему он должен искать в себе ресурсы, когда можно это сделать сразу? Сразу вот помстился так оригинальненько, и все. Зачем? Я согласна с вами. Если месть... Э будет в таком виде, о котором вы только что сказали, в более игровой, в какой-то шуточной, действительно с каким-то креативом, то я абсолютно за. Почему? Потому что, э, значит, у человека есть силы применить юмор и сарказм даже пусть. То есть, значит, э, человек в состоянии пройти это вот таким способом, это очень хорошо на самом деле. Но э, мы должны всегда с вами помнить, что все то, что мы сейчас имеем на данный момент, каждый человек, это уже результат. То есть это уже результат, это уже следствие того, что мы хотели, думали, делали ранее. Поэтому, если мы что-то сделали ранее, то есть мы сейчас не говорим, плохое это, хорошее, давайте оценки, но ну, это как бы у нас уже 21 век, уже, наверное, не модно, у нас сейчас модное течение, все знать, быть просвещенными, читать умные книги, разбираться в энергетике, вот, в, в системе чакр там, и так далее. В психологии. Я в каком-то каком другом мире живу. Я такой... А, давайте еще меня. на одно патанье. Кто больше страдает от помсти? Та людина, наяка робит ее, че те люди некие роблят. Я думаю, конечно, что тот человек, который мстит, так. он страдает больше. Вот да. да вожу свою мысль, почему? Так. Потому что то, что э, вы уже сделали раньше, вы получили сейчас. Вот вы получили, что от вас ушли, вас обидели. То есть это уже результат. Так. Когда вы начинаете мстить? Вы делаете снова шаг вперед, негативный. Ну, тут это бесконечная история. Да. И тогда на вас обрушится еще что-нибудь снова. То есть мы не говорим о том, что есть хорошие поступки, есть плохие, есть там хорошие люди, есть плохие. Все это достаточно относительно в нашем мире. То есть для кого-то я буду самая замечательная и прекрасная, для кого-то я буду не очень комфортно, в общении там и так далее. Тобто -то, то, то можно так что если тебя уже бьет третий человек, то нужно обратить внимание на себя. Звичайно, якщо навіть перший, то вже треба, необхідно звернути увагу тільки на себя. Чому в даній ситуації? Тому що значить, вам комфортно бить да, жінки, яку б'ють в стані жертви. Ну а як тоді усю енергію, яка є і там образа на людину, викинути, але більш толерантним, можливо, шляхом Себя ну, і, і перед этим застрахуйся. застраваємо. ну це твої варіанти. Психолога є було. поради. Я слухаю. Это зависит, я думаю, от темперамента человека. То так. есть люди более активные и более экспрессивные. Конечно же, прыгайте с парашютами, бейте кулаками в стенки, ну, то есть хотя бы в спортзале, да, в мягкие стенки. Вот, кричите, выходите. У меня раньше, я достаточно раньше человек эмоциональный и экспрессивный. Я, например, очень люблю выйти, это муж мой знает очень хорошо об этом. Я люблю посадить мужа за руль и попросить отвезти меня куда-нибудь в поле. вот буквально это делала зимой. Ну, ну как бы не то, чтобы для того, чтобы обиду скинуть, а просто вот скинуть какие-то вот эмоции, да? Э-э, вот выехать в поле и поорать. Надеюсь, после нашего эфира сегодняшнего вам не придётся вывозить себя в поле, можно просто лайкнуть. Дякую. Да, я Ілона Третяченко, психолог, своїми порадами панове, ви вже визначилися, будете ви сьогодні пститися чи ні, а ми після паузи помстимося обов'язково. крана не пити, там мої негативні емоції, не пити. Ой. De